Одна из католических церквей в Граце. Огромная церковь. Очень большая. Это все центр. Все это центр Граца. Такие уютные маленькие улочки. Машиной тут, конечно, надо водить так аккуратно и очень узко все. Иногда есть только проезд в одну сторону, надо ждать, пока кто-то выедет, а ты потом заедешь на эту улочку. Вот такие тут улочки маленькие, узенькие, старинный город. Понятное дело, что строили раньше типа для лошадей, а сейчас машины, как есть и у нас тоже в Америке такие же города. Мы сейчас зайдем внутрь церкви. Я не знаю, там можно снимать или нет.